إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. Дорогие мусульмане, ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Мы продолжаем лекции по основе накшбандийского тариката. Дорогие братья, то, что я в прошлых уроках рассказал, уже 9 серий, это даже хватило бы, половина это хватило бы для разумного человека, чтобы знать, что это тарикат. И эти книги, которые пишут эти шейхи тариката, никакое отношение не имеют к исламу. Как сказал имам Шатиби рахимахуллах, тасаввуф тех времен, даже он говорит, как будто другая религия. В наше время не как будто точно она как другая религия, она отношение не имеет к исламу. Все это ересь, то, что мы прочитали и дальше будем читать, к исламу не относится, братья. Продолжим читать из книг накшбандийского тариката. Они говорят много вещей, что является под властью аулия, под распоряжением аулия Аллахи субханаху ва тааля, под распоряжением любимцами Аллаха субханаху ва тааля. И считают они любимцами только те, которые находятся в тарикате. Без тариката они аулия не считают. Хотя валиюллах тот человек, кто боится Аллаха субханаху ва тааля и уверует его. Аллах в Коране говорит, объясняя свои дела, свое создание, «Иннама амруху иза арада шай'ан ан якуля лаху кун фаякун». Если Аллах захочет что-то делать, просто он скажет «кун», «буд» и «будет». Это, оказывается, не такая большая вещь, чтобы Аллах субхану тааля восхваляет себя и говорит это. Потому что, оказывается, много тарикатских аулияи и тарикатские шейхи тоже так же могут. Любое вещь, что сказать «буд» и сбудется. В книге «Нуруль хидаят валь ирфан» там говорится, некоторых имамов тариката им спросили, то, что в книге находится, далайлю вадихат, что из караматуль аулия является, сказать каком-то вещи, будет она сбудется, это запрещено. Вот этот шейх, тарикатский шейх сказал, кто это отрицает, у него убеждение испорчено, имеется в виду, кто отрицает эти слова, кто отрицает караматуль аулия, является кун фаякун, будет сбудется, это что-то, кто будет это отрицать, его убеждение, говорит, испорченное. Не, оказывается, не только Аллах субханаху ва тааля может любой вещи сказать кун, она сбудется, будет, она сбудется. Нет, тарикатские шейхи тоже могут этого делать. Из этого мы в прошлом лекции тоже сказали, что Абдуллах Дихляви говорит, из тех вещей, которые распоряжаются устази накшбандийского тариката, это сердца людей. Они могут там, что сами хотят, то и делать. В сердца людей. Инна лиллах ва инна илейхи раджиун. Это же книга Нуруль хидаят, эти слова есть. Еще в другом книге Абдуллах Дихляви говорит Шифауль алиль. Там тоже эти слова передаются. Из распоряжения Абдуллах Дихляви рассказывает в книге Джами'уль аль-Карамат аль-Аулия, что он распоряжался внутренней части человека, душевной части человека, он распоряжался. Он кидал их сердца, даже секреты. Из караматов, он рассказывает из караматов шейха, жена одного мурида заболела. И он попросил своего шейха, делай дуа, чтобы она вылечилась. Он отказался. Он начал просить у него, он сказал, нет пользы от моего дуа, это она не будет жить больше 15 дней. Ровно говорит, через 15 дней она умерла. وَمَا تَدْرِي نَفْسٌ فِي أَرْضِ أَيٍّ تَمُوتُ. Из хадиса пророка, саллаллаху алейхи ва саллям. Душа не знает, в каком земле умирает, когда умирает.
А он здесь говорит, она умрет через 15 дней, она умерла. Имканаки, это тоже, кто сильсила Нақшбандийского тариката знает, там есть этот человек, он, про него говорят, нет, говорит, никакой мельчайшей частицы даже этого мира, не только дуния, не только этого земля, этого мира даже нет, говорит, мельчайшей частицы, кроме как он от своей рухания дает им помощь. Этому миру. Про него это Мавахиду Сармадия, 178 странице, и Хадаа Улвардия, 530 странице. Вот Хадаа Улвардия, 530 странице. Я здесь открою его, чтобы... Кто хочет, посмотрите. Вот здесь так и написано, никакой частицы нет, мельчайшей частицы, кроме как он помогает через свою руханию. 530 страница. Хадаа Улвардия. Почему я так говорю, почему я эту книгу открываю? Чтобы это было более убедительно для муридов. Эта книга очень известная книга, и в Дагестане тоже продается, и здесь тоже в книжном магазине я купил в Турции. После этих слов нет разницы между заблудших рафидитов, шиитов, которые придумывают про своих имамов, про своих шейхов, такие караматы, и между этими суфийскими шейхами. Они одинаково выдумывают, кто больше, кто сильнее, какой шейх из них сильнее. Один распоряжается миром, другой сердцами, третий чем-то, четвертый ад заполняет. Из караматов шейхов является, что они могут воплощаться во многих образах. Например, один шейх может быть на 70 человек. Нет. На 70 тысяч человек может превратиться один человек в этом дуне. Книга Рисаля фи тахкик ар-рабита. Он говорит, это рух можно распоряжаться на 70 разных образов. Это говорится в книге Тахкик ар-рабита. Смотрите, они в чем это оправдывают? Что один шейх может 40 мимбара хутба делать, как мы в прошлых уроках рассказывали. И сейчас они говорят, он может воплотиться на 70 тысяч сура, образ. Аллаху Акбар. Иногда у них может быть один облик, который выполняет весь мир. Это я просто сказки не читаю, это читаю из книги Нуруль Хидаяти валь Ирфан, 85-я страница. Эта книга здесь, в библиотеках я не нашел, хотя он сам является турок, который эту книгу написал. Потом мне скачал эту книгу из телеграм-канала дагестанский. В 85-м странице он говорит, для них может быть образ, который наполняет весь мир. Аллаху Акбар. Они восхваляют своих шейхов, называют их Лаухуль Махфуз. И берет аяты из Корана и называют этими. Это шейх Кашшамси ва Духаха, как это другой шейх Вал Камари Иза Талаха. Из аятов берут слова и приписывают восхвалением для своих шейхов. Когда делали ответы Саиду, там мы сказали, это рабита не является из ислама. Если является, дайте хоть один аят или хадис, или 4 имама, которые мы все восхваляем и любим, и следуем за ним, из их слова дайте. Они не могли дать и не дадут. Они говорят просто, это рабита, представить шейха, представить хороших людей. Это кто запрещает? Это не так. А рабита, вот это рабита, то, что они суфийские рабита, нельзя делать через любого человека. Например, я, может быть, люблю брата мусульмана через него. Нет. Именно определенный шейх есть, который можно рабита делать. Они тоже не каждый через шейха они рабита делают. Они делают рабита через Сайфуллах Кади, Махмуд Афанди и пророка. Через каждого шейха они рабита не делают. Они говорят,
книга Сираджу Саадат, это не книга, не можете сказать, эта книга мы не читаем. Эта книга писал дагестанец Хасан Хильми, Хасан Кахибский. В 170 странице он говорит: если ты будешь это делать, тогда даже тебе на женщин смотреть даже это не запрещено. Потому что ты от них потом свое это чувство потеряется, это будет нравиться и будет тебя защищать. Он рассказывает, Абдуррахман, говорит, в наших дагестанских горных местах, как это можно фатву принимать, если без страсти, если нельзя женщинам смотреть, как мы можем в горных местностях, что можем делать? Когда на дороге мы встречаемся, даже плечи касаются узкие дороги. Он сказал, говорит: о мой сын, послушайте, делай, говорит, рабита через шейх Махмуд Афанди, от тисасирруху, фаасака ла тухиббу хиназир ан тандура илейхинна. Тогда, говорит, ты не захочешь смотреть на них. Как ты не хочешь смотреть на кафирского солдата, говорит, так же ты не захочешь смотреть на женщины. Так, говорит, станет через рабита. И они говорят, а шейха увидит, вот он говорит, 79-м странице, отсюда буду читать, чтобы было более убедительно. Нуруль Хидаят валь Ирфан, 79-м странице говорит, увидит лицо шейха, она, говорит, дает плоды, то, что дает плоды, поминанием Аллаха, зикр. Даже, говорит, она больше плоды дает, больше асар делает, чем зикр. Кто знает условия этого рабита и адабы этого, смотреть на лицо шейха, кто это адабы знает, она даже, говорит, более много плодов дает, чем поминание Аллаха. После этого говорите, рабита просто вспоминает Аллаха. Нет. Рабита – это ересь, которую вы сами придумали. И каждый из них хвалит своего шейха. Один шейх рассказывает, я, говорит, делал массаж своему шейху. И, говорит, он заснул и не сказал, говорит, мне хватит, перестань, ничего не сказал. И заснул, говорит, этот шейх после моего массажа. Когда, говорит, он засыпал, начинал громко храпеть. Когда он засыпал, иногда, говорит, я его носки, портянки снимал, и, говорит, я их нюхал. Запах этой портянки, говорит, я такого хорошего запаха нигде не видал. Всегда, говорит, чувствовал приятный запах от его портянки. И такие каждый мурид старается восхваливать своего шейха, его караматы рассказывать. Когда они дуа делают, они не поворачиваются в сторону кибла, они поворачиваются в сторону дом своего шейха. Иногда они про шейха Кутбуддин Хайдар рассказывают. Он, говорит, вышел и проголодался, направился в сторону дома своего шейха и говорит: я, Кутбуддин Хайдар, не запрещай нам от твоего бараката, аслан варатас, и не забывай нас, когда проголодался, говорит, от него помощь попросил. Так они просят помощи у этих шейхов. И из этого, что в сторону своего шейха, его дома, хоть рядом, хоть он не рядом, хоть далеко, нельзя, говорить, направлять ноги. Например, многие говорят, хотя нету асла этого Корана, но говорят, в сторону кибли, говорят, ноги нельзя выправлять. Для чего? Для адаба. Этика, что не направляем уважение к Каабе. У них нет уважения к дому, к шейху, даже в сторону его дома нельзя выпрямлять ноги. Они еще рассказывают историю некоторые муриды шейх Бахауддин Нахшибанди. Он говорит, мне шейх Шади, говорит, сказал, не направляй свои ноги в сторону этого дома, в сторону шейха. Я заснул, и ноги у меня были в сторону дома шейха. Ко мне, говорит, пришел какой-то насекомый, укусил, говорит, мои ноги 2 раза. Я проснулся. Сильно, говорит, боль даже была. Потом, говорит, заново лег, 3-й раз тоже это сделал. Потом проснулся, говорит, я подумал, почему мне это со мной так случится? Потом вспомнил, говорит, что я спал
сторону ноги направили киблу дома шейха. И это был, говорит, безнравственность, безадабность от меня в сторону шейха. Из этого даже не наказал этот животное, чтобы ноги не направлял в сторону дома шейха. Эта история тоже рассказывает Карамат аль-Аулия, 305 страница. Сейчас не будем открывать. Ну, скажем, за то, что нету, не открыл. Для этого открываем. Вот эта история здесь, 305 странице Карамат аль-Аулия. И также из машайихов накшубандийского тариката является Абдуллах ад-Дихляви. Он сказал, инна лилляхи ва инна илейхи раджиун, трудно даже, арваху амматил мумин, общих всех души всех верующих людей забирает кто? Малакуль маут, ангел смерти. Он умертвляет людей с приказом Аллаха субханаху ва тааля. Но говорит, мы же сказали в начале лекции, есть тарикаты, избранные люди, есть избранные из избранных. Он говорит, а души избранных людей, фаля дахли малайкат фиха, малайка там не участвует. Это Аллах субханаху ва тааля, это без посредства малайки. Откуда эта ересь берет? Муса алейхиссалам не был избранным. Нух, Ибрахим, Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам, их души кто вытаскивал? Малакуль маут. А избранных людей, оказывается, даже ангелы не участвуют. Эти же истории передаются в книге Хадаик аль-Вардия. Инна лиллях ва инна илейхи раджиун. Он же и рассказывает, что во сне, говорит, ко мне приходила Фатима алейхиссалам, дочь нашего пророка, саллаллаху алейхи вассалям, и сказала она, мне отправили к тебе зияра делать. Так, этот Абдуллах Дихляви, еще многие краматы есть у него, то, что они рассказывают про него. Но, братья мусульмане, по этим цитатам мы видим, суфисты себя считают другими людьми, не мусульманами, отдельными. Ангелы их отдельно, не участвуют в их умертвлениях. Верующие отдельно, а отдельные суфи, хасатул хаса, как они говорят, избранные люди отдельно. Везде себя отличают они. Так и есть, они другие, не из джамаата верующих людей. Вот эти хабары не берутся ниоткуда. Это хабары берутся ниоткуда. Нету такого далила хадиса. Братья мусульмане, это ваша религия. Это ваша религия, которую вы встречаете с Аллахом субханаху ва тааля. Что вы ответите, когда Аллах вам говорит, я вам отправил Коран? Разъясните этот Коран, вместе с Кораном отправил к вам Мухаммад саллаллаху алейхи вассалям. Вместе с Мухаммадом отправил его сподвижники, чтобы от него религию взяли, до нас донесли. Мы все это оставили и верим в вот этот ересь, который каждый сам передумал, сам пишет и сам говорит, каждый сам себя восхваляет. Даже, как я рассказал, деяние Аллаха, которое Аллах себя восхваляет, что Он такой всемогущий, то, что Он захочет, кун фаякун, будет и будет. Нет, это суфийские шейхи тоже так же могут. Чем вы думаете? Когда эти книги читаете, те, которые учитесь именно в институтах духовного управления, когда вам книга это Хасан аль-Хильми ставит, о чем вы думаете? Задайте им вопрос, откуда это взято. Далил где? Коран, хадис. Имам Шафи. Если имам Шафи сказал, написано, в каком книге имам Шафи это сказал? Или же от имам Шафи, кто его передал? Где цепочки его передания? Так религия наша берется, и так нас учили наши ученые, а не как каждый пишет, что сам хочет, и говорит это от религии. Другой шейх накшбандийского тариката Хабибуллах Джанан, он еще сильнее, других шейхов. Он говорит, с 9 лет он начал видеть Ибрахима алейхиссалам. Каждый раз, когда он Абу Бакр Сиддик вспоминал, он говорит своим глазом, не во сне, глазами, говорит, он его видел. Он здесь не говорит, во сне я его видел. Нет.
наяву, очи он его видел. Субханаллах. До него, которая история была про Абдуллаха Дихляви, это было в этом же книге Хадайк аль-Вардия, 636 странице. А про Хабибуллах Джан-Джанан, что он 9 лет начал увидеть Ибрахим Халил, алейхиссалам, когда он хотел, увидел Абу Бакр Сиддик. Это 600-я страница Хадайк аль-Вардия. 600-я страница Хадайк аль-Вардия. И он один день смотрел на зеркало, он себя не увидел. Он увидел изображение своего шейха вместо своего изображения. Через зеркало смотрел, себя не увидел, своего шейха увидел. Вот это галлюцинации, не знаю или что, пишут, что это карамат Абдуллах Джан-Джанан. Братья мусульмане, такие истории не заканчиваются, если даже я буду делать 50 лекций. Они во сне увидели, когда Хабибуллах Джан-Джанан умер, во сне они увидели, что вместе с ним пол Корана поднялся, и эта дунья тоже религия ослабла. Религия не ослабла за то, что Коран поднялся. Коран до сих пор между нами находится, среди нас находится. Религия ослабла, такие люди, ослабили такие люди, которые придумывают сами ереси и распространяют среди простых людей. Это простые люди удивляются. О, машаллах, такой шейх. Они же не знают, это правда или неправда. О, такой шейх, летающий шейх, через воду ходит. Каждый сам себя восхваляет. Кун фаякун, будет сбудется. И боятся потом они, это простые люди. Если не будет их слушаться, нам тоже какой-то грех он сделает, наказание он сделает. Братья мусульмане, не бойтесь, кроме Аллаха, субханаху ва та'аля, и изучайте свою религию. Это знание, это религия, изучайте его. Откуда, как к нам дошло, через кого к нам дошло. Потому что, если так не будем говорить, и каждый, то, что на арабском написано, что это правда, если будем считать, мы далеко не уйдем. Эта дорога нас будет вести в ад, потому что эта ересь невозможно просто даже разумом принимать. Не только сказать, от пророка пришел, от пророка такая религия к нам не пришла, Аллаху а'лям. Из этих шейхов Убайдуллах аль-Ахрар, тоже это Хадайк аль-Вардия, Джам'а аль-Карамат аль-Авлия, Анвар аль-Кудсия, Рашахат Айна, там про него говорится, у него такая сила была, он свою болезнь с одного человека на другого перекидывал, когда один уставал. И Дихляви в своей книге Шифа аль-Алили тоже это говорит. Из карамат суфийских шейхов является перекидывать болезни. Хани рассказывает, он говорит, Абдуллах Дихляви, Абдуллах аль-Ахрар один день заболел. Ему говорит, шейх Касим, я, говорит, выкупом даю свое тело для тебя. Он говорит, не делай это, который за тобой следующий много людей есть, не делай этого, еще ты молодой. Шейх Касим сказал, я тебя не спрашиваю, не пришел мушавара делать, я уже решил это. Аллах тоже с меня это принял. Второй день, это Убайдуллах, болезнь Убайдуллаха Ахрара перешел к шейх Касиму, он вылечился, тот болел. Тогда, когда он уже не нуждался, врачу тоже он вылечился. Вот так перекидывали они болезни, когда сами уставали, другим давали. Аль-Хани говорит в книге Хадайк аль-Вардия, машайхи, чьи-то, что болезни сами тащат или кому-то это переносит, это, говорит, мин адати садати асхаби тарикат. Это обычаи, говорит, шейхов нахшбандийского тариката, они это могут делать. И таких ересей здесь много, давай не будем все говорить. Один из больших шейхов, это является Мауляна Ариф. Один день говорит, один из больших караматов, то, что они рассказывают, сами подумайте, что они делают. Один из больших караматов говорит, шейх Арифа, его селе, большой сел пришел. После дождя вода идет, и все люди побоялись, что у них потопится под водой, останется весь село. К нему пошли помощь просить, а не Аллаха просит. И сами ничего, бегом пошли к нему помощь просить. Он вышел
Шейх Ареф вышел и сел в том месте, где уже этот сел идет, там сел и сказал, он обращаясь к воде, он говорит, если есть у тебя силы, говорит, тащи меня. Это, говорит, сел, вернулся обратно. Анвар аль-Кудсия, Мавахаду Сармадия, это тарикатские книги, посмотрите, историю вы найдете. Все сифаты Аллаха Субхану Та'аля отрицают, говорят, нету Аллаха такой сифат, нету Аллаха такой сифат. Но все сифаты Аллаха они этим шейхам дают. Есть такие караматы, которые они разговаривают с Аллахом Субханаху ва Та'аля. И так они вообще толкуют аяты из Корана, как сами хотят, не так, как принес нам пророк, саллаллаху алейхи вассалам, через его сподвижников, через 4 имамов. Мы в прошлом лекции говорили, если к ним гость приходил, мурид приходил, постившись, он говорил, отпускай ураза, я тебе вознаграждение 3 дней дам, месяцы дам, года дам. Вот так они дарят вознаграждение тоже. Батиниты, это которые толкуют Коран, как якобы у него скрытый смысл, не тот смысл, который к нам принес сподвижники 4 имамов. Например, «Инна а'тайнака аль-каусар». Мы тебе дали каусар, этот водоем в раю. Это единогласное мнение ученых, что это обращается Аллах Субханаху ва Та'аля, говоря то, что дал он пророку, саллаллаху алейхи вассалам, восхваляя нашего пророка, говорит, я тебе в раю каусар дал. Нет. Они толкуют «А'тайнака шухуду аль-ахадийяти фил каthра». Во многих вещах одно тебе выйдет, мы тебе дали. Вахтату шухуд – это единство бытия. Они говорят, нет, это имеется в виду, это тебе дали, во всем, что здесь находится, ты видишь Аллаха Субханаху ва Та'аля. Это толкование они передают. Книги Рашахат, Айн аль-Хаят, Анвар аль-Кудсия, Мавахаду Сармадия. В другом, Абдур-Разак ан-Накшбанди, бисмиллах, говорит, бисмиль инсаниль камиль, Аллаху Акбар. Бисмиллах, с именем Аллах. Нет, он толкует Рашахат, Айн аль-Хаят в этом книге. Он говорит, бисмилля означает бисмиль инсаниль камиль, с именем полноценного человека. После этого вы говорите, что ваххабисты наговаривают на Аллаха, ваххабисты придумывают Коран. Это вы придумываете Коран, это вы от себя рассказываете Коран. Как я привел из книги Шаарани, аят Корана, который вы читаете, который в Коране нету. А сейчас бисмилля оказывается бисмиль инсан аль-камиль. Аллаху Акбар. Куллю яумин хуа фи ша'n. Каждый день он в своем каком-то деле. Аллах Субханаху ва Та'аля. Нет, они так не говорят. Они говорят, бимана, анна аль-абд ба'да аль-фана ябка филлах. Аллах, раб говорит, когда он фана растворится в сущности Аллаха, он говорит, остается в Аллахе, имеется в виду постоянно об Аллахе думая. Так толкует это аяты. Аллаху Акбар. Илейхи яс'аду аль-калиму ат-тайиб. Мы знаем, к Аллаху поднимаются хорошие слова, поминание Аллаха. Нет. К нему говорит, это яс'аду мин аль-кулуб анвару зикр ва анвару назр мин арш аля калбик. Здесь не так толкуют. Они говорят, свет зикра поднимается, и свет, который не спускается из арша, на твое сердце. И также «Вадкур раббака ида насит». Поминай Аллаха, когда ты его забудешь. «Иза насита гайруху хамл айт аля ма'на аль-фана филля». Когда ты другого забудешь, говорит, вспоминай Аллаха. Нет, здесь говорится, если когда Аллаха забудешь, когда поминай Аллаха заново. А здесь нет. «Лиманил мулькул яум». Кому принадлежит власть сегодня, это аят? Нет, а здесь они говорят, аль-мульк, здесь власть имеет в виду суфиста шейх, салик, кальбус салик, который этой дорогой идет, его шейх. Аллаху Акбар, здесь целый. Фахлана алейк, когда Аллах приказал Муса алейхиссалам, снимай свои тапочки. Ты находишься в благословенном горе, это долины, в благословенной долине ты находишься. Нет, здесь говорит, ихла хубба дунья валь ахира. Ихла хуббака мина дунья валь ахира. Твой любовь, говорит, из дунья, из ахирата, говорит, убери. Не люби ни дунья, ни ахира.
Вот этот тафасир, который быстро я прошел, который толкует из себя, как сами хотят, сами как попало. Вот это кто говорит из Корана, вот это человек не мусульманин. Аллах говорит, яхибу лиман яша ината. Аллах дает, кому сам захочет, кого инат. Девочек. Женский род. Нет, говорит, аль-ибадат валь-муамалат. Они, инат, он здесь имеет в виду, ибадат, Аллах дает поклонение и деяния, которые он делает, торговлю и другие. А Аллах, мы все знаем толкование, Аллах дарит, кому сам захочет, зукур, мальчиков. Аль-ахваль валь-улум валь-макамат. Свои макаматы суфийские знания это дарит. Так они толкуют. ويجعل من يشاء عقيما. Аллах сделает, кого сам захочет, акиман, это бесплодным. Нет, это здесь имеется в виду без знания и без деяния. После этих толкований аятов, после этих ересей, который рассказал, остается ли у вас хоть малейшие сомнения, братья, что эта дорога, которую они показывают нам, это дорога, не дорога ислама. Дорога ислама ясная, как ночь, ясная, как день, даже ночь, как день светлая, ясная, как сказал пророк, саллаллаху алейхи вассалам. А эти толкуют Коран, как сами хотят, потом говорят, это от ислама. Если даже одного такого аята нашли бы они, или Ибн Таймия, или же, оставим это, или же, что я так толковал, они бы 24 часа на экране крутили бы это и говорили, вот Костецкий толкует аят, как сам хочет, а вот Костецкий толкует аят, как не толковал никто другой. Вот в таком форме ни пророк, ни сподвижники, ни табиини, ни даже фасики не толковали из мусульман. Не говорим ученые. У фасиков даже есть страх толковать Коран от себя. Это вы толкуете Коран от себя. Не тот человек, который рассказывает Коран и толкует его, как пришел от пророка, саллаллаху алейхи вассалам. Вы сами выдумали толкование, суфийские толкования сделали. Скрытые толкования, как вы якобы вы говорите, это не толкование, это куфр. Вот так толковать Коран является куфром. Человек выйдет из ислама. Инна лиллах ва инна илейхи раджиун. Иншаллах, мы еще раз встретимся в следующей лекции с помощью Аллаха субханаху ва тааля. О, мусульмане, подумайте о своей религии, подумайте о своем восстании перед Аллахом субханаху, подумайте о своем стоянии перед Аллахом субханаху ва тааля. Не бойтесь, что кто-то вас упрекнет за то, что вы тарикат оставили. Не бойтесь, что отец вас поругает. Не бойтесь, что отец даже вас убьет. От этого не надо бояться. Если тебя убьет за то, что ты говоришь истину, ты будешь в раю, ты будешь шахидом. Не бойтесь от этого. Держитесь за сунны пророка, саллаллаху алейхи вассалам. Не говорю я, сами растолкуйте Коран и сунна. Нет. Пониманием сподвижников, пониманием 4 имамов, пониманием праведных имамов. Понимаете Коран и сунна, а не пониманием вот этих зиндиков, которые растолкуют Коран, как сами хотят. Иншаллах, на этом мы сегодня закончим эту лекцию. Иншаллах, продолжим в следующей лекции. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.